Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствуем вас на нашем проекте «Берега. Диалоги о литературе». И сегодня вашему вниманию мы представляем рассказ Константина Раевского «Птицы мира». Очень такое интересное, да, интригующее сразу название «Птицы мира». И автор нам вот в этом рассказе показывает различные точки зрения на восприятие мира. Кто вам больше откликнулся, что вам больше всего понравилось, что показалось интересным? Ну, если говорить про персонажей, то, наверное, мне больше всего откликнулся, конечно же, Тимур Феликсович. Он очень необычный человек, и действительно, как в самом конце описывает его автор, он та самая птица мира, тот самый голубь, потому что голубь, как у нас известно, не только птица мира, но еще и птица любви, свободы и творчества, возможно, в каком-то смысле. Поэтому, конечно, вот у меня полная ассоциация идет с этой птицей, очень она ему подходит. Замечательно. А вот восприятие мира с глазами Тимура Феликсовича для тебя близко? Я думаю, что да, потому что, к сожалению, вот для меня Тимур Феликсович это такой недопонятый гений в каком-то смысле, в принципе, как и Егор, потому что, конечно, очень печально, что такие люди, как Тимур Феликсович и Егор, они вынуждены жить в реальном мире, хотя, на мой взгляд, их место где-то вообще за пределами этой реальности. Мне даже на секунду показалось, что он не с нашей планеты откуда-то с космоса к нам прилетел. И несмотря на то, что мы его можем видеть вживую, здесь, на Земле, он все равно где-то там далеко. Я вот с тобой полностью соглашусь, мне он тоже показался, мне даже такой образ сложился, когда вот читала рассказ, что Тимур Феликсович мне напомнил Сезанна, художника, причем вот в последние годы жизни, да, вот этот вот портрет и человек, который, как мне показалось, полностью воспринял вот эту вот свою судьбу, да, и воспринял вот это знание мира, которое вот у него есть, и принял это и живет с этим, то есть как бы вот вверх и не хочет взлетать, да, то есть ему хорошо вот здесь вот на нашей земле. Кать, тебе кто показался интересным? Конечно же, тоже Тимур Феликсович. Мне вообще кажется, что именно он является главным героем этого рассказа, а не Егор. Но я бы хотела еще добавить насчет «Птиц мира», да, как вы сказали, такое интригующее название. Я когда его прочитала, у меня сразу возник образ того самого белого голубя, вот библейский образ, потому что именно оттуда, собственно, мы и знаем голубя как птицу мира. И когда мы читаем рассказ до конца, в конце мы встречаем описание совсем других голубей вот из нашей повседневной жизни, которые засиживают памятники, да, как здесь написано, которые там где-то подбирают хлебные крошки и так далее. То есть обычные вот сизые, серые голуби, которые диаметрально противоположны вот тому образу белой голубки даже с зеленой веточкой в клюве. И в какой-то степени, наверное, как раз-таки Егор относится к разряду тех самых белых голубей, во всяком случае стремится попасть в разряд вот тех белых голубей. А Тимур Феликсович, и, собственно, Егор как раз его и сравнивает, относится к сизым голубям, которые не стремятся туда куда-то ввысь, а которые вполне довольствуются своим положением, вот какое оно есть. Ведь мы же читаем, что ему важно вот поскорее кому-нибудь продать картину, лишь бы за квартиру заплатить. И потом он просит у Егора там, вместо сигарет, кажется, да, вот, покурить предложил, да, просит всего лишь 300 рублей, чтобы купить картошки и хлеба, еще пару дней быть сытым. И да, я тоже соглашусь с Катей, с вами, что Тимур Феликсович – это человек не совсем от мира сего, да, но он, попав в наш мир, вполне с ним примирился. То есть он понял, что нужно платить за квартиру, что нужно как-то добывать себе деньги на пропитание, но у меня, во всяком случае, сложилось впечатление, что его
эти проблемы особо-то и не заботят. То есть он как-то легко с этим справляется, и в этом плане он мне намного симпатичнее, чем, например, Андрей из первого рассказа, который мы «Покупатель рояля». Да, мы так метавселенную Константина Раевского рассматриваем. Вот. И я в том выпуске как раз-таки говорила, что Андрей мне не очень приятен был, потому что он какой-то бездеятельный, что ли. То есть, да, он ищет этих тараканов, чтобы там подбросить в блюдо в дорогом ресторане и за бесплатно там поесть, но, на мой взгляд, это какая-то бездеятельная деятельность, если так можно сказать. То есть именно в рамках там своего, так сказать, предназначения, как композитора, музыканта, он ничего толком не делает. А вот Тимур Феликсович как раз-таки наоборот. Он художник, он пишет картины, и он реализует вот этот свой творческий потенциал и одновременно находит себя вот в этом, так сказать, бренном повседневном мире. Вот. Ну и в конце здесь хотелось бы отметить, что в очередной раз в центре нашего внимания, вот в рассказах Константина Раевского, оказывается творческая личность. Да? Вот у нас был композитор, у нас был писатель в публичной нежности, здесь у нас художник. Правда, непонятно, кто есть Егор. Вот, творческая ли он личность, ну, скорее всего, да, учитывая такие его возвышенные какие-то философствования. И 3 гитары о себе на стене. самом. Да. И 3 гитары на стене, да, абсолютно верно. Да, мне кажется, тоже вот соглашусь с вами, Маша, не знаю, как тебе, мне кажется, что всех этих героев наших, да, объединяет вот именно вот творческое начало, да, вот творческое состояние такого вот одухотворения и даже взгляд на жизнь, исходя вот из этого вот творческого состояния, потому что вот и Егор, если мы возьмем, да, и Тимур Феликсович, они обладают знанием как бы вот мира, но только вот все обладают, все герои, да, но только каждый с этим знанием уживается по-разному. Вот, Маша, как ты думаешь, вот кто тебе, чье знание и чье восприятие тебе ближе? Ну, прям чтобы совсем ближе, не знаю, наверное, все-таки как бы больше всего мне понравился тоже, да, Тимур Феликсович, потому что, не знаю, мне вообще кажется, если бы он был вот настоящим реальным человеком, он бы таким был добродушным и похожим немного на медвежонка. Вот не знаю, почему он рисуется таким вот. То есть его, вот как уже говорила Катя, его не волнует вот то, что ему нужно где-то перебиваться, искать пропитание. То есть вот ему нужны деньги, он эту проблему решил, и дальше он живет со своим представлением о мире, то есть ему не мешает быть, так сказать, не таким, как все, и при этом вот находиться в этой реальности, как мы уже говорили. Но при этом Егор, он интересен тем, что, несмотря на то, что он полная противоположность, ну, может быть, не совсем, потому что, опять-таки, 3 гитары, возможно, он тоже творческий человек, и, учитывая его размышления, он тоже знает все о себе и о мире, но при этом это знание его давит, и он не знает, что с ним делать. То есть если Тимур Феликсович, он нашел свой выход, он пишет картины и, возможно, еще чем-нибудь занимается, потому что у меня сложилось впечатление, то есть он знает, что нужно платить за квартиру, либо он такой человек, так сказать, летящий, он забывает о том, что вот он подошел этот момент, а пока ему не начинает хозяин квартиры говорить о том, что нужно заплатить за квартиру, он об этом не задумывается, и то есть у него вот деньги эти приходят и уходят, и когда ему нужно, он, так сказать, находит, кто бы купил его картину. Или же он еще чем-то занимается, и вот когда ему нужно деньги, он пишет картину, чтобы ему кому-то продать. Но в любом случае он нашел свой способ выражения себя и существования в этом мире, в то время как Егор не знает, что ему делать с вот этим вот знанием, куда его применить, нужно ли оно ему вообще, и он просто очень слишком много думает. И в этом его проблема. Мне кажется, что мы все это вот немножко Егоры, да, потому что даже если каким-то знанием мы обладаем, то все равно мы не знаем, что с этим знанием делать, да, как им распорядиться. Это вот для нас близко. А вот вообще мы говорим знания, а каким знанием-то они обладают? Знанием вот себя, я вдруг себя узнал, да, знанием мира. А что оно скрывает? Как вы думаете, какое это вот состояние такое интересное? Ну, то, что все уже было, все, что было, уже повторится снова. То есть история циклична. Как у Блока, да? Исхода нет.
Ну, в принципе, мне кажется, этим и интересен Тимур Феликсович, что мне кажется, что он пишет картины не столько для того, чтобы заработать денег. Мне кажется, это просто сопутствующее. Он совмещает приятное с полезным, но на самом деле он их пишет, потому что он есть, он выражается в этих картинах. И в принципе, вот мы тут чуть-чуть затронули тему того, а кто же на самом деле Егор, и мне кажется, что правильно, что автор не указывает конкретно, кем он является, потому что в рамках этого рассказа Егор это ученик Тимура Феликсовича, и он сейчас находится на распутье на неком, и поэтому он хочет, и даже указывается в самом начале, что, возможно, Тимур Феликсович, как мне показалось, ему даже ближе, чем собственный отец по взглядам. Это вот очень интересно наблюдать за развитием героя. Вот ты сказала отец, и просто хочу тебя спросить, а как ты вот думаешь, отец является птицей мира? Как вот ты почувствовала? Ну, если мы рассматриваем птицу мира как вот того самого голубя, о котором Катя уже напоминала, свободного, то, наверное, нет. Скорее, отец Егора — это тот самый голубь на памятниках, вот, которого мы можем встретить на улице чаще всего. Он знает, возможно, кто он по жизни, он определился, но я думаю, что куда-то за пределы нашей реальности он смотреть не будет. Угу. Мне вот соглашусь с тобой, да, мне тоже показалось, что его восприятие вот этого мира, оно для него очень тяжелое, оно печальное такое. Вот это вот, как Егор сам говорит, да, откуда-то навалившаяся вдруг тоска, да, и печаль по миру, и вот, ну, вообще вдруг так пронзило. И мне кажется, что вот в этой вот печали папа, ну, отец Егора и пребывает, и там даже строчки такие есть в рассказе, сейчас я зачитаю. Приехать с какой-нибудь хорошей новостью и рассказать ему ее неспешно. Рассказывать, курить, пить чай и заметить, как он посветлеет лицом от счастья, которое он ему привез. И когда отец станет уставать, как непривычный к счастью человек, забрасывать назад голову, едва заметно улыбаясь, сказать ему, что куча дел, выкурить с ним еще по одной и уехать. Вот непривычный к счастью человек, да, вот эта вот фраза, она очень интересная, и мне кажется, что как раз вот в этом и живет отец Егора, в обманутом как будто бы счастье, да, вот Егор ему привозит кусочек и говорит, ну я не хочу больше врать, да, потом в конце, почему я не еду, я не хочу больше врать. А отец как будто бы вот в этом состоянии и в то же время ожидания этого счастья пребывает, да, и в то же время вот в тоске, наверное, вот это вот. Ну, мне кажется, он ждет этого счастья, но не хочет его принимать таким, какое оно есть. И именно поэтому у него вот такое с Егором немножечко разное восприятие этого мира. Ну, надо сказать, что у нас есть еще один герой в этом рассказе. Это нарисованный дымный человек, собственно, с картины Тимура Феликсовича, который Егор покупает. Ну, даже прежде чем перейдем к этому человечку, стоит отметить, что непонятно, была ли вообще покупка этой картины, потому что у нас же описывается диалог Егора в самом начале, да, с неким человеком, вообще не рисуется, кто это такой, и вот как раз диалог о том, что Егор все про себя знает. Потом идут там описания, некоторые пейзажные описания, вот как раз небольшой отрывок, посвященный отцу, и дальше Егор приезжает домой, и как будто бы засыпает, и тут его будет телефонный звонок, как раз-таки от Тимура Феликсовича, и он едет покупать картину. Но потом, когда картина куплена и уже повешена на стену, как раз специально, как будто бы специально отведенное для нее место среди 3 гитар, его снова будет звонок Тимура Феликсовича. Вот непонятно, то ли покупка картины была на самом деле, и потом Егор засыпает, и просто реальность повторяется во сне, как это иногда бывает, то ли ему сначала приснился этот сон,
и как бы сон предвосхитил ту реальность, которая вот сейчас настанет, то ли вообще все это сон во сне или какой-то повторяющийся сон. И причем, ну, во всяком случае, у меня впечатление вот этого сна создалось только за счет того, что последний абзац точь-в-точь повторяет один из предыдущих отрывков текста перед как раз-таки покупкой картины. Да? Вот он лег в кровати, почти уже заснул, и когда мысли в его голове стали выстраиваться рядами, как книжки с картинками на полках в библиотеке, и становились такими прозрачными, что сквозь них можно было смотреть бесконечно далеко, вдруг зазвонил телефон. Егор не разбудил: слушай, не желаешь ли приобрести картину? То есть вот слово в слово повторяется этот отрывок, и когда я его в конце увидела, этот рефрен, я думаю, так, а был ли мальчик, а была ли картина? Был ли Тимур Феликсович вообще? Вот. Но так или иначе в самой вот художественной, да, действительности этого рассказа картина эта существует, она есть, и, соответственно, появляется вот этот герой, которого Егор называет шляпником. И надо сказать, что мне не удалось визуализировать эту картину, то есть я не поняла, как же она все-таки должна выглядеть, потому что она достаточно, ну, странная, на мой взгляд, да, какой-то кирпичного цвета космос, кирпичные планеты парят в невесомости, и там стоит человек в этой шляпе, причем так забавно, меня даже насмешило немного. Этот субъект был в шляпе с высоким цилиндром. Ну, наверное, цилиндр называется как раз вот эта часть над, как правильно, козырьком. Я извиняюсь перед всеми знатоками шляпы, я просто не знаю, как правильно называются разные детали, но я просто представляла всегда, что шляпа — это одно, а цилиндр — это, ну, другое. А тут как бы шляпа и с цилиндром. Я нарисовала, что есть эта шляпа, и на нее еще сверху цилиндр надет. Вот. И субъект этот некий, да, держит в своей руке дымящуюся палочку с заостренным красным концом, и вот на этом заостренном красном конце, да, из дыма появляются некие тоже вот дымные человечки, дымный человечек один. Вот. И этот субъект с картины становится полноценным героем этого рассказа, и мы это понимаем в том числе и потому, что когда картина Егором куплена, неважно, во сне или наяву, факт покупки был, и он стоит и ждет такси, мы читаем в тексте, что такси ждут трое: Тимур Феликсович, Егор и, собственно, вот этот дымный человечек. И это очень интересная деталь текста, потому что она, мне кажется, позволяет нам порассуждать над тем, в каком из этих героев, ну, пофантазировать даже, может, не столько порассуждать, сколько пофантазировать, в каком из этих героев наиболее полно отражается сам Константин Раевский. Мы эту вот тему поднимали за кадром, да, при обсуждении текста. Вот, где он, где сам писатель? То есть можно его немного поискать в этих личностях и тоже подумать, о какой категории голубей, возможно, относит себя сам Раевский. То есть какой-то новый пласт сразу открывается текста. Ну вот если мы говорим, да, о месте автора вот в этом тексте, то, мне кажется, здесь можно сказать, что он в каждом из этих голубей, да, ну, соответственно, в каждом, потому что описывает как раз и пребывает и в Егоре, и в Тимуре Феликсовиче, и в папе Егора, да, и вот в этом вот дымном художнике. Для меня как раз вот, например, что Раевский вот представляется, ну, не человек Раевский, да, Константин Раевский, который, а вот его вот какое-то вот творческое начало, да, который вот сидит на кухне, закурив сигарету, да, и вот как дымный художник начинает как раз вот создавать этих вот непосредственно героев, вот эти вот фигурки. И да, вот этот вот дымный художник для меня тоже достаточно интересная фигура. Он мне даже напомнил бельгийского художника Рене Магрита и его серию работ «Человек в цилиндре», вот, который так и называется «Человек в котелке», одна из, и «Счастливый даритель». И вот мне кажется, что как раз вот «Человек в котелке» — это больше образ, наверное, самого рассказа, как такой визуальный, да, потому что там как раз и изображен человек, а вместо лица у него летит голубь. Это вот, а вот «Счастливый даритель» — это, мне кажется, как раз состояние
вот непосредственно дымного художника и, может быть, в какой-то степени непосредственно вот Константина Раевского. Там сквозь человека виден пейзаж, и вот как бы человек, создающий и дарующий вот этот вот пейзаж. А вообще интересно, что картина Раевского, которая представляет нам, не картина художника, да, а картина самого рассказа, она так интересно преломляется, да, там игра света, тени. И вот это вот у меня даже было немножко такое, ну, когда вот мы засыпаем, все равно сознание у нас немножко меняется, да, вот это вот состояние измененного сознания здесь вот все равно прослеживается. Мы говорим, не знаю, заснул, не знаю, нет, и вот такая полусон, полуявь здесь вот как раз присутствует. И здесь вот интересно, что, конечно же, описаны вещи, которые там попрятались по углам, да, и которые играют друг с другом в прятки, и вот эти вот окна, которые совершенно играют не по правилам. У меня, например, совершенно произошло искривление вот времени и пространства, да, и мне показалось, что мы где-то там в начале 19 века, что за место такси это экипаж, и что там кучер за место водителя. И краски поменялись, вот стали, они поблекли, прям буквально вот стали такие черно-белые, но монохром. Вот. А потом, когда мы попадаем в квартиру к Тимуру Феликсовичу, какие-то такие вот штрихи яркие есть, а образ-то все равно черно-белый. И когда мы снова возвращаемся как бы в квартиру вот для меня Егора, тогда краски снова вот как бы играют, да, новой жизнью. Ну и, конечно же, вот эта вот картина, она все-таки в цвете у меня стоит. А вот «Дымный художник», да, это Рене Магрит и вот его вот эти вот картины, его вот эти вот образы. А у вас как? Ну, кстати говоря, если говорить про вот эти яркие мазки, насколько я помню, в самом начале нам тоже дается описание квартиры Егора, и вот как раз-таки там мы сначала не видим каких-то ярких цветов. То есть у нас в основном все черно-белое и какие-то небольшие блеклые желтые оттенки. Но потом, когда в доме появляется картина, все меняется, и буквально все становится ярким, живым. И вот эта картина, на мой взгляд, она здесь играет очень большую роль. Во-первых, она как такой своеобразный портал в мир Тимура Феликсовича, которого очень давно не хватало в квартире Егора. А во-вторых, если, ну, вот для меня эта картина тоже, я соглашусь с Катей, что мне тяжело было ее представить, но я ее себе в голове описала как портрет вот этого дымного художника на фоне кирпичной стены какой-то ярко-оранжевой и с сигаретой в руках. И вот этот вот портрет, возможно, это олицетворение Тимура Феликсовича в том мире. И когда там вот есть эпизод такой интересный, когда Егор ее вешает и говорит о том, что да, эта картина здесь и должна была быть, я знаю, что она точно подойдет, и она заполнила пустоту, которая была в стене. Но мне кажется, эта пустота, она была не только в стене, но еще и у Егора. Он как раз-таки не знал, что ему делать. Он же тот самый ученик Тимура Феликсовича. И вот когда он повесил эту картину, это олицетворение Тимура Феликсовича, он понял, что теперь он знает все об этом мире. Действительно, он может себя по праву считать тем самым, той самой птицей мира, тем самым светлым голубем. Да, мне очень понравился вот этот твой вариант с порталом, да, и что принятие Тимура Феликсовича, вот это вот заполнение пустоты внутренней, да, у Егора, это прям вот здорово, замечательно. И действительно, да, возможно, что здесь все и сложился, сам пазл, да, он нашел как бы свое предназначение и, может быть, даже пересмотрел свое видение на мир, да, вот, интересно. Ну, для меня картина все-таки имеет какие-то, так сказать, очертания у меня воображения, но для меня, хоть несмотря на то, что и сам Тимур Феликсович говорит, что краска еще не высохла, и потом это упоминается, пока Егор везет ее, для меня она как будто нарисована мелками, вот если просто на бумаге рисовать, такое ощущение, как она вот-вот и упадет. И то есть вот эти вот кирпичные фон и эти кирпичные планеты, и сам этот человек, шляпник, который, как называет его Егор, для меня выглядит как статуя
не хотел сказать свободы, статуя славы у нас стоящая, то есть он какой-то такой железный, нежели из дыма, именно сам шляпник. А вот рядом с ним уже, да, что-то появляется из дыма, но, как я говорила уже за кадром, для меня это все-таки не было чем-то напоминающим человека, хотя здесь это даже упоминается, но я как-то об этом забыла. То есть для меня это какой-то больше сгусток дыма, который там где-то отдаленно напоминает человека. И возвращаясь к тому, где может, так сказать, спрятаться наш автор, мне кажется, что все-таки, несмотря на то, что, конечно, он есть в каждом своем герое, больше всего он находится, наверное, именно в шляпнике. То есть, Дымном художнике. да, потому что, не отрываясь, смотрел на него, улыбался, когда вот Егор вешает картину, и все начинает двигаться, и вроде бы как оживает, и даже какие-то краски появляются, хотя он уже не находится в квартире Тимура. И, то есть, и он смотрит на него, улыбаясь, как будто бы он знает, что, может быть, сейчас он еще не все понял или не признал то, что он понял, и знает, что ему дальше делать. Но он знает, что он к этому придет, и то есть он, наконец, дошел до нужного пути, так сказать, знает, как ему быть дальше. И говоря о том, что вот он его повесил рядом с 3 гитарами, цифра 3 и 13 очень часто встречается. Здесь было 13 тысяч, 13 минут. Секунд. Секунд. 300 рублей. 300 рублей, 3 3 часа ночи, вот когда Да. почти, точнее, 3:30, но все равно 3 получается. 3 ждали такси, Да. то есть это интересная такая деталь, она тоже мне бросилась в глаза. Я сначала на 13 обратила внимание, а потом вот как раз, когда мы за кадром обсуждали, мы обнаружили, что, оказывается, там и 300, и 3, вот как-то оно повылезало. Не знаю, имеет ли цифра 3 здесь какое-то значение, но просто любопытно, что она вот Да, так повторяется. Да. Я бы еще, кстати, хотела одну деталь отметить. Мне сразу на первую же страницу, у меня эта мысль засияла в голове. Я подумала, мы не в Москве. То есть вот мы в первых 2 рассказах мы были в Москве. Там, то по Тверскому бульвару мы ходили, то по Патриаршим вместе с героями вот, покупателя роялей и публичной нежности. А здесь мы, очевидно, не в Москве. Об этом свидетельствует и описание города. Да, то есть мы здесь видим и набережную. В Москве, конечно, есть набережные, но они совершенно не такие, как здесь описываются. То есть здесь что-то более масштабное. Ну и потому что 13 тысяч за квартиру надо заплатить. То есть это тоже такой бытовой, так сказать, момент, который подсказывает, что это явно не Москва. Вот, так что это тоже любопытно, если мы просто в сравнении рассматриваем вот те рассказы Константина, с которыми мы уже познакомились. Да, мне тоже показалось, как будто бы мы находимся в Самаре. Особенно Вот я тоже про Самару подумала. На моменте набережной Да. это было очень знакомо. Да, да. И когда Егор в самом начале даже ехал на машине, описываются вот эти елки, и вообще, в принципе, пейзаж, у меня прям четкая ассоциация с нашей набережной. Там тоже очень много растительности, очень много баров, из которых могут выходить краснолицые люди. Поэтому, в принципе... Да, и какое-то было ощущение, вот у меня не просто вот именно набережная, а вот старого нашего города, центра, где вот эти какие-то полуразрушенные, полусгоревшие некоторые дома старые, вот они у меня почему-то стали рисоваться, когда такси подъехало к дому Тимура Феликсовича, вот у меня пейзаж моей воображаемой Самары Константина Раевского вот стал так выстраиваться. Да, конечно, вряд ли это Самара, хотя кто знает. Да, останется загадкой. Вообще вот эти вот моменты, да, и дымный художник, создающий, и вот эта вот магия цифр, тройка, да, она добавляет какой-то некой, не столько, наверное, магии, да, сколько мистицизма, просто, да, что ли. атмосферности какой-то Да. такой, да, и если вот все это вместе как бы вот рассматривать, кажется, что художник наш вдохновляется не только своим взглядом на этот мир, да, но и как бы вот содержанием этого мира тоже, потому что вот, не обращая на эти детали внимания и вот на описание этих вещей, да, на описание игры света и тени, все это некая, да, мистика, как будто бы, и некая нереальность. Все то, что и, наверное, передает и создает вот эту вот атмосферу состояния творчества, да, когда вот мы так
вздыхаем, да, и вот оно пошло, да, какой-то вот такой вот отток, потому что когда читаешь маленькие такие фрагменты описания непосредственно, да, тоже вдохновляешься ими, и вот они прям цепляют, и мне кажется, что когда Константин Раевский создавал вот, рассказ, да, когда он у него вот рисовался, может быть, из этого дыма и выходил, он тоже так несколько, может быть, даже с прищуром, и с таким вот, да, в поисках, как бы вот нащупывает вот это вот свое настроение, да, и создает вот эту вот атмосферу саму. И действительно, мы вот здесь вот тоже сон, не сон, да, какая-то такая дымка, художник, дымка, да, то есть иллюзорно, но где-то вот все-таки есть. Мне кажется, что вот этот рассказ, да, со всей этой мистикой, да, и со всем вот этим полупрозрачным там дымом, полупрозрачным то ли явью, то ли полусном такой, да, вот это вот все иллюзорность, она как раз и характерна для названия самого сборника. Осязаемо близко и бесконечно далеко, да, то есть вот мы картину осязаем, да, вот все чувствуем, запахи осязаем, да, которые, вот, например, когда в комнату мы к Тимуру Феликсовичу заходим, да, в квартиру, сразу вот мне почему-то в нос бьет краски, запах красок, да, запах растворителя и, может быть, несколько неприятный запах, да, от самого Тимура Феликсовича, потому что, ну, как бы ванной пользоваться нельзя, там непонятная такая вот лужица, то есть Ржавая жидкость, ржавая жидкость, да, происхождения. да, поэтому вот, скорее всего, так. Но, тем не менее, мы все это осязаем, и нам все это близко, как будто бы и во сне, да. Мы во сне же все видим вот близко, так вот, и все чувствуем, и осязаем, и там яркие эмоции, и все это происходит. И в то же время это бесконечно далеко, потому что это нереально как бы вот в этом нашем мире, да, то есть мы все чувствуем, но это все где-то на расстоянии, это может быть там на расстоянии вытянутой руки, но не дотянуться все равно. И вот, может быть, даже это такое поэтическое состояние и есть, когда все осязается близко, когда это все как бы воспроизводится автором, да, на бумаге, это ему все близко, а вот сделать это как бы реальностью, это задача, наверное, вот все-таки читателей, да, когда вот читаешь и делаешь это вот для себя реальностью и передаешь, передать вот эту вот осязаемость. И когда, допустим, мы смотрим, да, на, ну, он садится за руль, да, какая вот у него машина для меня, ну, когда он ехал по городу, да, для меня это была какая-то такая вот темно-вишневого цвета российская модель, вот, там, Лада Гранта, может быть, вот что-то такое, да, и потом все это вот как-то раз и стало так, померкло, да, и стало таким вот монохромом, и вдруг карета, да, ну, в смысле экипаж, да, и вот какое-то такое вот интересное состояние, потому что тоже как будто вот осязаемо близко, я это вижу, но понимаю, что это совершенно не из этого как бы рассказа, да, но все равно вот это вот интересно свое вот это вот ощущение передать. А когда вот вы читали, у вас осязательные какие-то такие моменты были? Мне кажется, вот это название сборника как раз-таки это олицетворение Тимура Феликсовича и дымного художника одновременно, потому что Тимур Феликсович у нас как раз-таки близко, и мы его можем почувствовать, а его душа, которая выражается, кстати говоря, вот в этом дымном художнике, он же дымный, и я представляла себе, что, ну, возможно, есть такая ассоциация, что он курит сигареты, поэтому дым, но у меня была ассоциация, как будто это душа, которая состоит из дыма, она прозрачная, и вот его душа где-то там далеко, в этой картине, возможно, ну, я бы даже сказала, что картина — это портал в тот мир, где находится душа Тимура Феликсовича. И это, кстати говоря, о мистике. Продолжаю тему мистики в этом рассказе. Ну, вообще настроение от этого рассказа вот у вас какое было? Какое ощущение? Когда прочитали, вот закрыли и... Когда прочитала и закрыла, мне хотелось, ну вот как Катя уже говорила, понять, действительно ли это был сон, или все-таки, если это, например, был не сон, то какую еще картину хочет продать Тимур Феликсович главному герою, что на ней уже будет нарисовано. То есть вот этот крючок, он прямо меня очень заинтриговал.
Ну, я присоединюсь к тому, что да, я тоже задумалась, а была ли реальность вообще, если была, то где? И, конечно, меня мучил вопрос весь рассказ, ту картину, которую я представила, зачем Егор ее вообще купил. Именно вот если, так сказать, внешне ее представлять. И еще дополнить к названию сборника, мне кажется, очень подходят строчки, которыми описывает автор погружение в сон Егора. Потому что он говорит, и когда мысли в его голове стали выстраиваться рядами, как книжки с картинками на полках в библиотеке, и становиться такими прозрачными, что сквозь них можно было смотреть бесконечно далеко, вдруг зазвонил телефон. То есть и вот он вроде бы здесь, и книжки в библиотеке, как мы знаем, стоят, вот они близко, но они прозрачные, через них можно посмотреть куда-то далеко. То есть вот она, эта игра на как раз названии самого сборника. Здорово. Да, здорово. А мне бы еще хотелось, знаете, что дополнить. Мне причем эта мысль стрельнула, вот прям сейчас мы это не обсуждали за кадром, это вот как раз к тому, о чем говорила Катя, что Егор, он, возможно, или даже скорее всего, ученик Тимура Феликсовича, и что он ему, ну, вот как-то близок и по духу, учитывая, что Егор там про себя знает, что он все знает, и чувствует, что Тимур Феликсович в таком же состоянии пребывает, вот они как бы оба птицы мира, и в этом контексте мне кажется значимым то, что Тимур Феликсович как раз-таки отказывается от сигарет, которые ему предлагает Егор, пока они ждут такси, и говорит, ты мне лучше вот дай деньги, я куплю себе поесть, потому что в начале рассказа, после вот диалога с неким неназванным персонажем, мы читаем, они докурили свои долгие прощальные сигареты. А с Тимуром Феликсовичем, учитывая, что вот эта сцена совместного курения у них не происходит, он, получается, не прощается. Но, с другой стороны, вот некоторый дым в виде вот этой картины, да, и вот этого дымного художника, он с собой забирает. То есть вот как раз частичку вот этой души Тимура Феликсовича он забирает, и он располагает ее у себя в пространстве рядом с собой, и именно благодаря этой картине, собственно, пространство вокруг Егора оживает и начинает вот тоже играть красками, как мы сегодня уже сказали. То есть это вот мне как-то сейчас в процессе нашего обсуждения мне вот упали просто глаза на эти слова про прощальные сигареты, и вот у меня как-то стрельнуло, что вот это, ну как, я не знаю, мотив дыма, можно это так обозвать, что вот он пронизывает весь этот рассказ и становится контекстуально значимым внутри него и позволяет вот как бы окутать как раз-таки всех этих трех героев, Егора, Тимура Феликсовича и дымного художника, вот в одно объединить. Ну, здесь у нас, конечно, такая еще очень высокопарная параллель, опять-таки, с Библией нарисовалась, да, то есть, ну, опять-таки, само название «Птицы мира» наталкивает на то, чтобы подумать об этом библейском контексте, но еще вот это как бы триединство, очень громко звучит, я понимаю, но тем не менее, вот это триединство Тимура Феликсовича, Егора и дымного художника, оно тоже здесь вот наблюдается. Так что очень, очень любопытно. Да, действительно, очень интересно, очень любопытно, но вот даже если мы и говорим, да, про это состояние легкой дымки, да, мне кажется, что как раз у себя, да, по ощущению, когда закрыла, это вот, мне понравилось, как ты говоришь, да, обволакивает, да, человека, окутывает его эта дымка, и вот эта вот дымка легкой грусти, вот что-то такое, когда ты понимаешь, что, ну да, исхода нет, все повторится, все будет изначально, да, как бы все придет на круги своя, и все идет, и как бы уже ничего не изменить, и, может быть, и не надо ничего менять, а как Тимур Феликсович, и жить в этом просто-напросто, да, и создавать, творить, и так далее, и не рваться там в высокие голубые небеса, как мы видели изначально, да, у Егора. Но вот легкая грусть все-таки остается после этого рассказа. Да. И это несмотря на то, что Егор, когда приобрел эту картину, все-таки считается, что он заполнил себе какую-то пустоту, но тем не менее вот эта грусть, она остается. Но я еще думаю, что эта картина дымного художника — это не только олицетворение души Тимура Феликсовича и части души, скажем так, которую забрал с собой Егор, это еще и такое
вдохновение своеобразное, которое все время посещало Тимура Феликсовича, даже, возможно, в процессе того, как он писал эту картину. И вот Егор забрал это вдохновение с собой, и теперь он готов творить, скажем так. И играть на гитаре. Да, играть на гитаре, кстати говоря. Да, может быть, мы услышим эту музыку дыма, такую в исполнении Егора в будущем. Спасибо большое вам за приятный диалог, за интересную беседу. Дорогие друзья, спасибо вам за внимание. До новых встреч в нашем проекте «Берега. Диалоги о литературе».